Касаемо удара, вот колесо. Самое главное узнать при таком ударе, чтобы был цел стакан. Никаких повреждений нет, потому что вот здесь вот при таком ударе главное, чтобы на чашке не было трещин. Диски у нас кованые, вот здесь вот повреждено. У нас еще пленочка наклеена даже. Клейка нового автомобиля. Здесь у нас вот повреждение сзади. Нужно будет верхнюю часть покрасить и нижнюю часть немножко покрасить. И на крыла. Ребята, наверное, радиаторы пробиты. Вот он нижний, этот радиатор, и он масляный пробит. Он даже сверху в масле. Опциям, что я вижу? У нас ассистент вождения Pro. Кантара на потолке. Ковши. Музыка Bowers & Wilkins. На коже Мерина, на ковшах, на карбоновых. Лазерные фары. Трехглазый КАФАЗ. С мотором какая-то проблема, то есть он стучит. Такая вот машина.